Всех приветствую на канале Путь Богача, меня зовут Евгений, и в этом видеоролике мы поговорим про децентрализованную биржу под названием NamiSwap. Сейчас все больше и больше предпочтения отдается децентрализованным биржам, потому что это имеет ряд своих плюсов, в отличие от централизованных бирж. И если вы ищете децентрализованную биржу, то NamiSwap будет хорошим выбором. И вот, например, почему. На сегодняшний день биржа NamiSwap занимает 4-е место среди всех бирж по показателю TVL. Но если учесть тот факт, что на Панкейке очень много всякого разного скама, то она в принципе занимает 3-е почетное место. А если улучшить свои TVL показатели, то можно и вовсе оказаться на 2-м месте. И давайте сразу разъясню, что такое TVL. Это сокращение, которое дословно переводится общая стоимость блокировки. И это значение показывает количество заблокированных или замороженных средств на смарт-контракте проекта или конкретного пула ликвидности. Простыми словами, если вы увидите сокращение TVL, оно будет значить, сколько на данный момент вложено средств в данный конкретный проект или пул ликвидности. И теперь внимательно, чем количество средств выше, тем лучше и безопаснее для потенциального инвестора. И как вы видите, бирже NamiSwap доверяет большое количество средств, учитывая тот факт, что она находится в топе среди большого прочего количества различных децентрализованных площадок. Итак, с показателем TVL мы разобрались, это очень здорово, круто и для инвестора безопасно, что говорит нам еще раз, что биржа выбрана мной не просто так. Если зайти на CoinMarketCap в раздел биржи, потом DEX и в поиске ввести NamiSwap, то здесь биржа будет на 41-м месте среди всех прочих. Это вообще по объему торгов за 24 часа и прочим показателям, какие только можно придумать, чтобы выяснить, на каком месте может быть биржа. Более 4 миллионов долларов за сутки здесь объем торгов, что еще раз подтверждает тот факт, что бирже NamiSwap доверяет большое количество людей. И для этого есть еще одна причина. Биржа прошла проверку, успешный аудит от компании Certic. Вот здесь сверху есть эта кнопка, если нажать, то переходим на страницу проверки. Нас интересует вот этот показатель доверия, вот они, рейтинг доверия Skynet, и рейтинг составляет 89 из 100. Кстати, рейтинг доверия комьюнити и маркета и того больше, 92 из 100. Почему 92, а не 100? Да потому что практически невозможно иметь 100 баллов. Если вы хотите покопаться лично в этом отчете от аудиторов, то можете зайти также по этой кнопочке и посмотреть все, что здесь есть. Чтобы вы, кстати, понимали, вот можем ввести, кстати, PancakeSwap, и давайте посмотрим, сколько рейтинг доверия у них. Даже меньше, 86 из 100. Ну а если у PancakeSwap 86, тогда почему же будет плохо 89 у NamiSwap? Конечно же неплохо, потому что это только лишь лучше. Итак, мы выяснили, что биржа доверяет большое количество народа, что биржа занимает хорошие позиции в рейтинге среди других бирж, но что такое децентрализация? Многие из вас, возможно, этого не знают. Давайте расскажу преимущества и недостатки децентрализованных бирж. Начнем мы с плюсов, и первый из них это анонимность. Тут не нужна никакая регистрация или прохождение QIC. Вы просто подключаете свой кошелек и все. Никто не знает, кто вы, что вы и откуда. Безопасность ваших средств. Да, это действительно так, потому что децентрализованная биржа не хранит средства пользователей. Поэтому нет финансовых рисков при хакерской атаке или крахе биржи. Возможно, вы уже слышали, что централизованные биржи часто атакуют хакеры. И впоследствии деньги пользователей теряются в результате хищения средств. Следующий плюс это отсутствие единой точки входа. Работа на основе распределенного реестра лишает хакеров возможности взлома и делает атаку бессмысленной. Опять же, возвращаемся к тому, что здесь средства ваши не могут быть украдены. Но есть, конечно, и недостатки, как и везде. Это ограниченная функциональность, отсутствие маржинальной торговли, возможность выставления стоп-лоссов и так далее. Следующий минус это низкая ликвидность. Пул ликвидности меньше, чем на централизованных биржах, поэтому высока вероятность проскальзывания. Поэтому для децентрализованных бирж очень важно, чтобы пользователи создавали пулы ликвидности. И как вы видите, NamiSwap находится в топе, здесь все отлично, средств очень много вложено в этой бирже. И вся эта проблема в принципе вот этих вот малоизвестных, незнакомых, непонятных каких-то странных бирж. Потому что по пулам ликвидности биржа NamiSwap находится в топе. Поэтому вот этот вот минус этой биржи не касается. И последний минус также для биржи NamiSwap вообще не минус, потому что здесь написано, что отсутствие службы поддержки, то есть нет единого руководства, нет и технической поддержки. Да, ребята, это действительно так, на многих биржах этой поддержки нету. Вы заходите, как правило, на биржу и сами себе предоставлены. Но что мы здесь видим? Кнопка Support. Давайте нажмем, и вот, пожалуйста, можно обратиться в службу поддержки. Это означает, что из всех перечисленных минусов у биржи NamiSwap их просто минимальное количество. Но не спешите делать выводы, этот минус тоже не будет минусом, когда мы дойдем до Roadmap, потому что у биржи большие планы, и я вам докажу, что этого минуса здесь тоже нету. Давайте проверим, как быстро отвечает служба поддержки.
поддержки. Давайте просто напишем «Привет, проверка, как вы быстро отвечаете своим пользователям». Вот такое вот сообщение, пожалуйста, введите ваш email, бла-бла-бла. Ну, давайте укажем email. Указываем email, ставим галочку, жмем «Отправить». Все, спасибо, мы обычно отвечаем в течение 10 минут. Хорошо, посмотрим, как вы быстро отвечаете. А пока мы ждем ответа, хочу еще раз и до конца объяснить, в чем преимущество децентрализованных бирж. Для этого просто разъясним, что такое централизованные биржи. Это традиционные биржи, имеющие руководство, которое несет ответственность за конфиденциальные данные своих пользователей, которое хранит историю торгов, контролирует работу биржи и единолично принимает все решения о развитии проекта. Что это значит? А означает это следующее. Представьте себе любые санкции. Они начинают давить на биржу, а биржа в свою очередь под такими рычагами давления начинает блокировать своих пользователей, их средства и ничего не может поделать. Ведь выбор очевиден. Либо ты подчиняешься органу давления, либо ты вообще остаешься без возможности работать. И конкретно этого всего лишены децентрализованные биржи. Надеюсь, теперь все понятно. И, кстати, смотрите, как быстро здесь отвечает. Привет, меня зовут Алекс, чем я могу вам помочь? Алекс мне пишет что-то еще, давайте узнаем, вы бот или реальный человек, который может мне помочь. Алекс меня спрашивает, мы прошли проверку? Да, давайте нажмем вот такой вот смайлик. Нет, смайлик здесь не нажать, это смайлик мне прислал сам Алекс. Вот, еще раз задал вопрос, вы бот или реальный человек, который может мне помочь? Сообщение было только что прочитано, и в принципе сейчас мы получим ответ. Мне никакой помощи, естественно, не нужно, я вам сейчас сам все покажу и расскажу, как пользоваться этой биржей. Я просто спросил, чтобы вы понимали, что здесь в случае каких-либо вопросов вам смогут помочь. Реальный человек, буду рад помочь вам с любыми вопросами касаемо работы нашей платформы. Спасибо большое и хорошего вам дня. Это была лишь проверка, и я записываю видео. Ха-ха, вот так вот давайте отправим, и все, не будем больше отвлекаться на службу поддержки. Служба поддержки меня здесь порадовала. Для того, чтобы подключиться к этой бирже, сверху справа вот здесь есть кнопочка Connect Wallet, нажимаете сюда, открывается такое вот меню, вам, пожалуйста, тут и MetaMask, и Trust Wallet, и Wallet Connect. Более того, есть и другие способы подключения, выбирайте тот, который вам удобен, но лично я обычно использую MetaMask. Нажимаю на лисичку, и он открывается. Открывается для того, чтобы подтвердить действие для подключения сюда. Нужно нажать просто кнопку «Далее», затем «Подключиться», и в принципе все. Происходит такое вот подключение, и вы уже здесь. Никаких регистраций, KYC. Если вы успешно подключились, то ваш кошелек будет вот так же здесь отображаться. Итак, пойдемте в раздел Swap. Теперь давайте посмотрим, что мы здесь можем сделать. Здесь мы можем совершить обмен, да еще и с кэшбэком, и это очень прикольно, потому что не каждая децентрализованная или централизованная биржа может предложить такие фишки. Именно поэтому биржа NamiSwap может понравиться уже даже с первых шагов, когда вы будете менять монеты для того, чтобы потом закинуть их в пул ликвидности. Итак, как работает обмен? Например, я хочу поменять токен USDT на BUSD. Здесь нажимаем на вот этот треугольничек, открывается меню. Если его здесь в списке нету, то либо можно вот так вот найти, либо самое простое это просто написать USDT. Вот, все, я его выбираю, он у меня сразу же отображается. Теперь нужно выбрать другой токен, на который я хочу обменять свои USDT. Нажимаю на синюю кнопку Select и также пишу в поиске нужную мне монету, например, вот BUSD. Все, предположим, что я хочу поменять $50, и теперь мне нужно нажать на кнопку Enable USDT. Это нужно сделать первично, только один раз, потом этого не нужно будет делать. Нажимаем, выскакивает опять MetaMask, нужно будет подтвердить свое действие в кошельке, просто нажимаем кнопку подтвердить. Все, действие подтверждено, теперь я нажимаю кнопку Swap, нажимаем, опять подтверждаем действие снизу на синюю кнопку Confirm Swap, открывается MetaMask, здесь также нужно подтвердить действие. В самом MetaMask нужно нажать на кнопку подтвердить, и транзакция отправлена в сеть. Все, открываю свой MetaMask и вижу, что у меня на балансе теперь зачислены сразу же средства. И предлагаю вам обратить внимание на комиссии, а точнее даже не обратить, а сравнить их, например, с тем же PancakeSwap. Price Impact 0,01%, за тот же самый обмен на PancakeSwap, те же вот 50 USDT на BUSD, что мы видим? Здесь то же самое все, а вот эта вот строчечка здесь менее веселая. Liquidity Provide Fee, то есть комиссия для ликвид-провайдеров. Здесь она составляет 12,5 центов, что в 10 раз больше и дороже, чем на децентрализованной бирже NamiSwap. Так если можно менять монеты дешевле, зачем же переплачивать каким-то панкейкам? Только представьте, сколько можно сэкономить за год. Да и что-то на PancakeSwap я не увидел вот такой вот фишки с кэшбэком.
кэшбэком. Так что становится очевидным, что Pancake уже обошли и он уже менее выгодный. Давайте зайдем в раздел пулы и посмотрим, что вообще здесь предлагает нам Pancake, и сравним с пулами, которые предлагает нам биржа NamiSwap. Здесь на бирже NamiSwap более 35 различных пулов. Ну, например, давайте сравним USDT к BUSD, раз уж я его обменивал. Здесь у нас предлагает APR 3,15% на бирже PancakeSwap, а на бирже NamiSwap этот показатель более 4%. Также, например, USDT к BNB 13,6% на PancakeSwap, в то время как на бирже NamiSwap этот показатель составляет более 17%. Я думаю, что этого достаточно, чтобы закрыть биржу PancakeSwap и перейти уже детальнее к бирже NamiSwap. Итак, допустим, вы хотите отправить свои средства под фарм. Как это сделать? Здесь сверху можно выбрать сортировку или поиск по наименованию токена. Давайте посмотрим просто вот горячие предложения. И, допустим, вот я уже немножко обменял своих USDT на токен BUSD. Здесь вот эти показатели мне, например, нравятся больше, чем вот эти. И я хочу отправить под фарм именно токен BUSD. Обратите внимание, что здесь это делается в паре. Давайте перейдем в раздел ликвидность, и я вам покажу более наглядно. Для того, чтобы создать ликвидность, нажимаем на кнопку Add Liquidity. Здесь выбираем первый токен, вот, например, BUSD, а здесь выбираем второй. Давайте еще раз откроем пул, чтобы было понятнее. Здесь, значит, смотрите, все в паре к нативному токену биржи. Токен называется NMX, и поскольку у меня его нету, я зайду сперва в раздел Swap и на такую же сумму куплю токенов NMX. Также вот выбираю токен USDT, вторым выбираю токен NMX, пишу вот так вот в поиске, выбираю и покупаю его на $50, точно так же, как покупал BUSD. Таким вот образом устроена ликвидность, нужно отправлять туда равнозначное количество стоимости монет. Именно поэтому я также покупаю на $50 второй токен, который будет в паре с BUSD. Итак, нажимаю кнопку Swap. Здесь подтверждаю, нажав на кнопку Confirm Swap. Открывается MetaMask. Здесь жмем кнопку подтвердить. И теперь смотрите, еще одна главная фишка этой биржи. У меня, например, этого токена NMX еще нету в MetaMask. То есть он у меня еще не добавлен. Обычно, как вы знаете, нужно идти на CoinMarketCap или еще где-то там искать эти контракт-адреса и вручную все импортировать. Здесь просто нажимаем на кнопку Add NMX to MetaMask. Открывается MetaMask и автоматически все у нас подставляется. Ничто нигде не нужно искать. Просто нажимаем добавить токен, и токен появляется в кошельке MetaMask. Вот теперь открываем MetaMask, смотрим, ищем, где у нас тут. Вот, пожалуйста, все появилось. Возвращаемся в меню ликвидности. У меня здесь, значит, BUSD на $50, и здесь также теперь выбираю токен NMX, которого у меня также на $50. Нажимаю максимальное значение одних токенов, и сразу же подставляется значение других. Давайте, чтобы было ровное значение, просто вот так вот выбираю 100 монеток, и пусть это будет уже к тому количеству BUSD, сколько это нужно. Нажимаем, значит, Enable BUSD. Открывается MetaMask, здесь мы все это подтверждаем, это нужно будет один раз, ничего страшного в этом нет. Кстати, нужно будет еще заплатить комиссию, которая стоит 7 центов, и все это мы платим токеном BNB, то есть он у вас тоже должен быть на MetaMask. Нажимаем кнопку подтвердить. Все, теперь видим, что транзакция прошла, нажимаем кнопку Enable NMX. Сейчас, кстати, дойдем и до этого токена, тоже о нем конкретно детально поговорим, и также мы видим, что здесь нужно подписать транзакцию, нажимаем кнопку подтвердить. Все, транзакция также прошла, и теперь есть кнопочка Supply, надо нажать на нее. После этого открывается такое вот окошко, виден весь расклад 49,8 BUSD и 100 монет NMX. Здесь все вот расписано конкретно. Нажимаем кнопку Confirm Supply. Открывается MetaMask, также жмем кнопочку подтвердить, и все, в принципе, это уже последние шаги. Все, мы создали LP токен, его также можно добавить в MetaMask. Обратите внимание, что теперь в разделе ликвидности у меня есть вот эти вот токены. Что мы теперь можем с ними сделать? Давайте отправимся в раздел Farm и посмотрим, что нам здесь вообще предлагают. Кстати, обратите сразу внимание, что здесь мы можем еще повышать свой уровень фарминга. Но сейчас мы отправим монеты под фарм и посмотрим, что изменится. Значит, смотрите. Я буду использовать вот этот вот пул, нажимаю кнопочку Details. Теперь мы работаем вот с этим вот меню. Нажимаем на кнопку Enable. Открывается опять, как всегда, MetaMask. Это нормально, нужно все подтверждать. Каждое действие, конечно же, также будет стоить небольшой комиссии. В данном случае это будет 6 центов. Нажимаю кнопку подтвердить. Теперь появилась кнопка Stake LP токены. Нажимаем на нее, и появляется вот такое вот меню. Здесь мы можем выбрать то количество монет, которое отправим. Ну, естественно, нажимаем кнопку Maximum,
максимум и после этого Confirm. Открывается снова MetaMask, снова, как всегда, подписываем транзакцию, жмем кнопку подтвердить. Теперь давайте сориентирую вас по вот этому меню. Значит, смотрите, здесь есть кнопочка Reinvest. Если на нее нажать, то все то, что вы нафармили, оно будет добавляться туда же, и тем самым ваша сумма будет увеличиваться, а от этой суммы, то есть уже от более большей, будет и больше ваш заработок, который вы сможете видеть вот здесь. Здесь вот он накапливается, и как только здесь накопилось что-то, что вы хотите забрать, просто нажимаете вот на эту кнопочку Harvest, что в переводе урожай, и таким образом вы заберете их себе на кошелек. Также смотрите, здесь еще есть плюсик и минусик, и если нажать на плюсик, то можно будет добавить еще больше монет в ликвидность. Если нажать на минус, то можно выбрать то количество монет, которые вы хотите вывести с этого фарма. Но здесь очень важный момент. Здесь вы тогда теряете холдерский бонус, и он будет сброшен. Да, ребята, здесь есть еще и бонус холдера. Это еще одно преимущество данной децентрализованной биржи. И именно NamiSwap предлагает такую фишку. Давайте перейдем в Launch Pool и посмотрим, что мы здесь можем увидеть. Здесь мы можем застейкать монеты. Конкретно сейчас мы можем стейкать только нативный токен биржи под 97% APR. Давайте посмотрим, что нам здесь предлагает. Нажимаем на кнопку Enable. Открывается MetaMask. Снова, как всегда, нужно подтвердить действие. Это нормально, привыкайте. Жмем кнопку подтвердить. Теперь нажимаем на кнопку Stake. Здесь нам предлагают отправить под стейкинг монеты, но у меня их, естественно, нету. И поэтому можно сразу же через вот эту вот кнопочку Get NMX перенаправиться в раздел обмена. Кстати, вот смотрите, я уже что-то совершил, и мой кэшбэк, видите, вот растет. Уже вот мой прогресс $104 из 300. Чем больше действий я совершаю, тем больше этот показатель, и, соответственно, он будет вот так вот меня двигать дальше. И потом на кнопочку Claim можно будет забрать свои награды. Ну да ладно, сейчас я хочу поменять остатки USDT на токен NMX. Вот так вот ставлю. Вот этот вот раздел, напоминаю, что находится в разделе Swap. Поменяю еще $50, получу 100 монет, нажимаю кнопку Swap, подтверждаю на Confirm Swap. Происходит обмен, подтверждаю действие в MetaMask, закрываем все это дело и переходим назад в Launch Pool. Итак, давайте застейкаем свои монеты. Нажимаю на кнопку Stake. Здесь можно вписать значение монет вручную или просто, вот как я, нажать на кнопку максимум, если хотите отправить все монеты по стейкинг, которые у вас на кошельке. Все, монеты подставились, нажимаю кнопку Confirm. Снова подписываем действие в MetaMask, жмем кнопку подтвердить. Я думаю, что это как отче наш, вы должны уже это понимать. Все, монеты добавлены, и обратите внимание, теперь вот так вот сразу моментально начался у меня процесс добывания денег. Ну, а именно, они начали просто у меня пополняться. Вот видите, 3, 4, 5, 6. Вот так вот будет все больше и больше их становиться. И теперь я хочу вам рассказать про холдерский бонус. Это очень прикольная фишка. Такого нету у других децентрализованных площадок. Чтобы понять, как это работает, давайте перейдем в белую книгу и посмотрим, что это такое. Вот он, холдерский бонус. Давайте для лучшего понимания переведем на русский язык и прочитаем. Каждый день в 12 часов ночи этот бонус автоматически начисляется в виде дополнительных токенов NMX каждому человеку, который участвует в личном фермерстве. Размер ежедневного пула этого бонуса составляет ровно 20% от пула токенов, которые распределяются через личное фермерство. Этот бонус присуждается всем фермерам пропорционально их средствам, то есть чем больше вы вложили, тем больше получите. Аналогично правилам распределения NMX в личном фермерстве. Разница лишь в том, что при расчете бонуса за время фарма используется повышающий коэффициент, зависящий от продолжительности вашего непрерывного фарма. Таким образом, если вы хотите добывать еще больше наград, вам просто нужно не трогать свои монеты, чтобы они фармили все больше и больше монет. И вот, пожалуйста, примеры. Если вы будете фармить 7 или более дней, то доходность от этого бонуса будет увеличиваться на 20%. Если вы будете фармить 15 или более дней, то тут уже бонус 50%. Но самое интересное, это начинается с месяца. 100% бонус, а за год, как вы видите, ваша доходность может увеличиться и вовсе в 10 раз. Но важно понимать, что здесь есть нюансы, с ними нужно считаться. Так, например, здесь написано, что если вы отмените ставку даже частично, то ваши накопленные дни будут обнулены. И вам нужно будет начинать сохранять их с нуля. То есть, если вы начали фармить, то выгодно фармить как можно дольше. Пока я читал вам все эти правила, мне уже накапало вот столько монет и продолжает капать. Также каждый день можно будет заходить сюда и смотреть, какой холдерский бонус у вас уже есть. Но, соответственно, у меня его еще нету, потому что
начиная с 7-го дня мой холдерский бонус увеличится на 20%. Вот здесь даже есть вот такая вот шкала, видите, сейчас 0 из 7 дней. Если вы захотите собрать свой урожай, то есть забрать свои монеты, то также нажимаете на кнопку Harvest, и после этого можно будет их добавить в пул. Я думаю, что это никак не навредит вашему бонусу. Точно так же, как и в случае, если вы нажмете на кнопку Reinvest. Но если вы нажмете на кнопку минус, то есть забрать свои монеты из стейкинга, то тогда вы будете терять бонус холдера. Раз уж мы заговорили про бонусы, то давайте перейдем в раздел наград. Здесь, кстати, есть помимо кэшбэка всякие различные награды, и в том числе реферальные. Но про реферальные награды мы поговорим отдельно, а вот у меня, смотрите, уже здесь за то, что я что-то тут сделал, уже накапали монетки, и их можно забрать на кнопку Claim. Но это там что-то первичное. Следующая награда у меня будет через 15 часов. Вот 0,5 центов токеном NMX. А сейчас я вам хочу рассказать про уровень фарминга. Это, ребята, тоже очередная фишка биржи NamiSwap, потому что здесь предусмотрен командный фарминг. Именно поэтому на превью моего видеоролика было написано пушечный фарм. Да, ребята, это действительно так. Сейчас я вам докажу это. Заходим в раздел «Все фермерские уровни». Здесь, значит, смотрите, вот если открыть это меню, то можно видеть, я закинул на 100 или более долларов, и вот он мой уровень. Уровень под названием партнер. Что это значит? Это значит, ребята, что я буду получать 5% от реферального стейкинга. Я буду получать также 5% от командного стейкинга. При этом они вообще ничего не теряют, а я зарабатываю только в том случае, если зарабатывают они. Как вы понимаете, это никакая не пирамида, здесь не нужно никого зазывать, чтобы заработать, это просто дополнительный бонус. Заработали мои приглашенные, заработал дополнительно и я сам. При этом обратите внимание, что 10% от комиссии и рефералов я получу за каждый их своп. И дополнительно по 5 за действия своей команды. Но это, ребята, если вкладывать вот такие вот небольшие суммы. Обычно, в принципе, сколько вкладывают в такие проекты? 300, 1000, а кто-то даже и больше. Ну, предположим, вложили мы 1000. И видим, что проценты сразу выросли. Вложив десятку, сразу раскрывается весь потенциал биржи. Сразу отпадают все комиссии, и мы получаем максимальные бонусы со своей команды, а также рефералов. Покажите мне хоть еще одну биржу, где такое возможно. А на бирже NamiSwap это возможно, и вот даже на главной странице об этом говорится. Первая DEX в DeFi пространстве с нулевыми комиссиями за обмен и командным фармингом. Давайте более детально изучим, кстати, главную страницу, потому что я все рассказываю своими словами, но здесь вот ребята, которые разрабатывали дизайн, кстати, он мне очень нравится, не знаю, напишите в комментариях, нравится ли вам дизайн такой биржи. Ну вот, например, здесь вкратце такие вещи: утилитарный фарминг, стейкинг. Что это значит? Это значит, ребята, что чем больше вы вкладываете в пул ликвидности ставок, тем больше ваши торговые сборы, а соответственно и кэшбэк, и реферальные вознаграждения. Также помимо обычной реферальной системы здесь есть и бинарная система. Это означает то, что вы зарабатываете от очень большого количества рефералов. Допустим, вы пригласили друга, он пригласил еще 10, а тот пригласил еще 20. Таким образом, до 100 тысяч уровней рефералов ниже вас будут приносить вам впоследствии пассивный доход, если вы хоть кого-то начнете приглашать сюда, за что биржа и будет вас вознаграждать в будущем. Все дело в том, что вы получаете вознаграждение за каждое действие вашего реферала. Что бы он ни сделал, кому-то пойдет за это награда. Все очень просто. Приглашайте своих друзей и получайте высокое вознаграждение каждый раз, когда они совершают обмен на NamiSwap, и до 40% от их дохода в фарме и лаунчпуле также можно зарабатывать за счет командного фарминга. И, конечно же, нулевые комиссии и кэшбэк. Ребята, да, здесь, как я вам уже показал, можно совершать обмены совершенно бесплатно. До 100% торговой комиссии возвращается токенами NMX. Но что же это за такой токен? Мы так о нем и не поговорили. Давайте вобьем токен NMX на CoinMarketCap и посмотрим его поближе. Сейчас цена токена составляет всего 50 центов. И, ребята, это очень привлекательная цена, исходя из того, что токенов очень мало. Здесь на CoinMarketCap можно посмотреть общее предложение этой монеты. Как по мне, это очень заманчивое предложение, потому что всего 200 миллионов монет — это вообще ничего. Чем больше монет, тем их меньше стоимость, как правило. И что делает токен еще более привлекательным, это то, что он практически еще нигде не торгуется, только на самой бирже NamiSwap и на PancakeSwap. Чем это, ребята, привлекательно? Давайте зайдем в раздел Roadmap и посмотрим, что мы здесь увидим. А здесь, ребята, мы увидим следующее. Во-первых, огромный список того, чего уже разработчики сделали. Давайте изучим сперва вот этот раздел, который сейчас текущий. Это, ребята, первое, что нам бросается в глаза, конечно же, листинги. Да,
ребята, листинги, если начнут монету листить на централизованных биржах, да и даже просто на децентрализованных, то токен неизбежно должен начать расти. А расти он будет не только за счет листингов, но и за счет партнерских стратегических отношений, которые здесь указаны, но пока подробностей нету. Также планируется улучшить лаунч-пулы бустингом. Это означает, скорее всего, то, что монеты можно будет блокировать. Сейчас их можно в любой момент забрать, но как только монеты можно будет отправлять в пул с блокировкой, это безусловно скажется и на росте самой монеты. Теперь рассмотрим раздел планов. Ребята, здесь еще больше всего интересного. Ну, например, что я вижу первым, это сжигание монет. Чем меньше монет, тем больше дефицита. Ну и, соответственно, цена монеты от этого только лишь растет. Вторая строчка не менее важная, потому что здесь планируется бустинг пулов ликвидности. То есть также можно будет создавать пул ликвидности с возможностью блокировки. Это означает тот факт, что монеты там будут оставаться на дольше и на больший срок, а значит, что биржа NamiSwap еще больше будет иметь TVL рейтинг, за счет которого пойдет только лишь выше обгонять своих конкурентов. Сейчас у нас рынок медвежий и, конечно же, токен просел, как и все остальное на нашем крипторынке. Но, на мой взгляд, это еще и лучше, чтобы добавить этих активов в свой портфель, пока они стоят значительно дешевле. Потому что если посмотреть историю торгов, ребята, то монетка доходила даже до 7 с лишним долларов. Как вам такие вот значения? Ну, даже если не 7, то 5 долларов это уже 10 иксов. И если к этим значениям вернется показатель цены, то это будет один из победителей в вашем портфеле. Что еще хотел бы показать вам на этой бирже? Здесь слева в меню есть раздел аналитики. Нажимаете сюда и можно смотреть вообще аналитику по этой бирже, какая тенденция и что вообще происходит сегодня. Сегодня 3 августа 73,3 миллиона ликвидности на этой бирже. И объем торгов 4 миллиона в целом. Смотрите, здесь на пике даже было вот и по 20 миллионов с лишним. Также на этой странице можно посмотреть информацию по топ-токенам, которые используются на данной площадке. Помимо этого есть еще информация и о транзакциях. В общем, аналитика имеется, все открыто, все понятно и интересно. Давайте зайдем в раздел фарминга, посмотрим, что я нафармил. Вот такое вот значение. Цифры постоянно растут и будут продолжать, потому что вытаскивать, естественно, нету смысла. Ведь сам фарминг является механизмом вознаграждения провайдеров ликвидности на площадке. Одновременно это еще и механизм выкупа токенов NMX в рынок не через прямую продажу, а через распределение среди пользователей, которые получают пропорционально эти распределения среди всех провайдеров ликвидности в пулах. И если ты хочешь построить свою команду или быть в команде, то регистрируйся по моей ссылке, которая будет в описании под видеороликом. Чем больше ваша команда, тем больше ваше вознаграждение. Реферальная программа здесь действительно привлекательна, чтобы обходить эту децентрализованную биржу стороной. И в завершении этого видеоролика хочу показать вам твиттер-аккаунт биржи. Здесь 55 тысяч подписчиков. Подписаться сюда тоже стоит. Вот, например, airdrop недавно был. А также здесь можно найти и полезные статьи, такие как обучающие, например, что такое стейкинг. Вот так вот открываем, нас перебрасывает в телеграм-канал, жмем подписаться. И, конечно, здесь информация на английском, но ее можно перевести и на русский. Хотя, если вы хотите больше знать об этой бирже, или если у вас есть какие-то вопросы, то просто задайте их в комментариях под этим видео, и я на все отвечу. Лично мое мнение, что биржа достойная, пользоваться ей можно и нужно. А если вы уже пользуетесь, а я что-то упустил или забыл, то напишите об этом в комментариях, это будет полезно как мне, так и другим. На этом обзор биржи NamiSwap заканчивается. Вы были на канале Путь Богача, и если нам по пути, то знаете, что делать. Кнопка подписки доступна для всех.